А и да долазит. Вот это будет, как проиграет. Как проиграю, вот это будет, блядь. Буде, як проиграя. Як проиграя, буде, блядь. От, понимаете, вот оно, знаете, как бы смешно. А как он вычет? Ну, У меня же два аккаунта, вот этот и второй, там, 250 тысяч, я с него ж захожу. Он просто зашел в мой аккаунт, он же на меня подписанный, и он просто блокнул меня аккаунт. И все. Ну так, даже спортивный интерес, Таня, он должен быть ну, реально, что твоя команда выиграла. Ну, кто-то захотел прийти помочь. Окей, это не проблема, никто никому не запрещал. Ну, лазить специально задаривать тех, задаривать тех. Задаривать... И каждого донимать в баттле, что сыграй, за кого ты будешь подреживать. Приди до меня, а потом мы до тебя. Это разве победа будет тебе потом дорога? Так сам себя по полной ебни. И все. Чуточки не раздавил. Ну, ж, приятно выиграть, когда ты выиграл действительно, а не так. Даш на Дашу що забить? Нахера тут туда говорю. Смысл туда играть, да. Заганяй, він себе сам кабелу. Ну, а це його команда, гляньте. Мне скинули фотку. Оце його команда. Он сидит. Шлем блять, блядь, и Значит, он слабый, чувствую слабость. Я ж так не делаю, даже если проиграю. Значит, можно, знаете, выиграть по, -по, по позорному, а можно с достоинством проиграть. Вин и выиграет, и проиграет уже с позором. Если он выиграется, все равно позором. А если проиграет, это с тройным позором. Сказать, блять, бигав, бигав, и проду Это просто. Представляете, как Если я проиграю, то это нормально. Ну, Но слабее команда, окей. Все. Главное, чтобы не истерить. И все остальное. Что будет Вы, главное, креди... кредиты не берите. такое дело. Играть надо в удовольствие по возможностям, чтобы не, не было потом мучительно больно. Понял? Квартири не продавайте з машини. Хто може, може. Хто не може, не може. Ну, ці батли ніколи не кончатся. Вот у люди, Ліда, ну, блядь, у нього красиво от эти. Купила. идет вот, скульптуры красивые какие И да увлекается таким видите чека у нее вообще такая такая коллекция этих статуэток у нее дома Нет. был, такая семья у них хорошая. Муж хорошая она хорошая. Это Лида. Это Лида. Он был на гастролях, они меня забрали после концерта, домой пригласили все такие, так стейки такие вкусные пожарили, блять, муж пожар. Да, такая статуэтка. Лорик. Представляете, какие статуэтки? Собаки. У него красивые. Угу. По красоте. Так, мы меня хоть Атланта добавилась, кем играть. Атланта. Знаешь, мало людей тоже. Не пойму, как... Ой, нечаянно кость там пригласил тоже потихоньку с кем-то чтобы играть Мы запрануть, сегодня сыграть в батл без мати, в диван, погодится. Наталья, ну это же его фишка, типа. Да ну зачем? Хай играет, как хочет. Хай матюкается. Если не будет матюкаться, то будет скучно. Подарок, спасибо огромное. Оль, спасибо. Спасибо за сердечко, там букву я не пойму. Привет, привет. это там иероглиф. Да, и мы не святые. И мы не святые. И Томасик, один Томасик святый. Вот вы святые. Сегодня айфон кинуло мне стеклом вниз. А? Да, и хоть я играю. Вот это святое. Вот это святое сидите. Святое Боже. Святое бессмертное. Да? Мое хорошее. Мое хорошее, да. Мы белые и пушистые. і пушистий, по На Начать взагалі найстрашніше. А якщо я тебе? Я що роблю, а? Лапа, і дивиться, щоб по глазам дать. І дивиться, щоб по глазам залупить. А не хочеш, щоб я тебе кусав? Тільки щоб ти. Щоб ти тільки кусав. Який красивий Не-не-не, лапой не замах. Он может глаза выбить. Он злый. Может глаза выбить. Лапой замахивается. О! Он вот такой. А -а -а! Давай потягушка. Давай. Вот так. Вот так. Тянись. Давай. Давай потягушка. Давай тянись. Вот так. Вот так. Давай, давай. Не хочет. И не хочет, он так тянется, вытягивается. Да? Вот так не застал. Что... ちびんちばんのちびん。それこうてか。

да. Да, а живы, скажи. Значит, Самелка, ты правильно делал. Ты правильно делал, значит. Ты правильно делал, да, Самелка? Ты правильно делал. Кормил тебя, поил правильно, да? Да. То ты живешь тогда. Ты правильно делал. Лап тебе хана. Давай. Да, не хватает. Если четыре квартиры, конечно, нет. две квартиры хватит. Ну, если с отоплением, если. то не хватит, да. Просто больше все равно. Ку, ку, СМ. Это натура такая, да? Спасибо вам за ваше мнение. Ладно, ребятки, я буду выходить. Пойду до мамы. Блин, да ладно, где что-то там. в ресторан поехать поесть. Привет, красавчик. Феникс, привет. Как ты, Китюнька? Нормально все у тебя? Скоро буду, Яся. То Яся, ребята, поддрымает и подпиской Не закрепив. Тысяча зрителей надо. На пятьсот сорок Давай с нами в ресторан. Да, я стесняюсь с людьми, я сам, пойду. Я не могу. Не тебе треш до тысячи додавить. Он Карен Гаджанян нас Семьсот 760 подписчиков у Карена, ребята, поддержите. Норм даже немножко шампанское пила. Надя будет если в ресторане поешь. О, Боже, тебе найкраще, дякую. Еда до нас, Надя. На что у вас есть, Надя, есть ты? Юля, милая, Аминип, это Под... э... спеклад торт, наполеонный красив... вкусный. Это а тебе киевский торт был вкусный. Так подумай, куда бы я поехал. Гайова, і мені треба, мене Ребята, підписуйтесь друг на друга і всіх буде. Наді, я приїду. Можна? пишет. Да, да, нас давай нас голубцы по твоему рецепту. Идь куда хочешь, Надя. Ой, блядь, істеричка. Сразу, Господи. Чембер Що в у тебя есть, я питаю. Чембер Чем Чемберна. Чембер б'є, ти дивись на них. Всім дякую. Що все? Кабучі, не ти я? Кабучі не хочу. Чо, я кабуча улетіла сюди. Від чи нема. Який ресторан подобається? Сарделька? Та не знаю ресторани. Я хожу в обычные там поезды. Мне какая разница, где там рыба. Если по, там напротив супермаркета есть, если гриль, что? гриль, чешуна что? Ну, там. Мне пофиг. Я не, я не ем пасты, я не ем там какие-то эти. Я беру мясо, салат. Мне пофиг в каком ресторане. Мясо есть мясо, салат есть салат. Логосытникова. Ой, хорошо, когда машина все-таки, хорошо, что правильно, что я взял машину. Коля мою хай заберем на выходных поедет. Потому что я, я днеп про лучше знаю. конечно, очень тяжело с очень тяжело с его машиной без вот этих камер, той, которая у меня. Очень тяжело. Парковаться задом особенно заезжать, блядь. Это вообще-то камеру включу и еду. Не похер. А так. Но научусь. Зато научусь. Солянку, ну я люблю. Мне нравятся холодные вот эти вот. вот сестра не ест, что-то говорит, что типа кто-то вырыгал оливье. Я люблю окрошку, я люблю э, свекольник. Да, свекольник вообще классный у меня тоже такой на кулинарном канале. У тебя свекольник, такое я люблю. Свекольника, суп люблю, э, борщ. Моя машина в Киеве. Ну, холодец люблю, но когда сильно часто надоедает. Ваша зрительница из Эстонии. Спасибо огромное. Спасибо ей, привет. Ира вкусно готовит. Надя сейчас всем часто приобретаются. Мол, Биби Гоша, голубцы. Ой, я а голубцы и перец, Причь фаршированный. Сука, только что вкусно было, блядь. Сам я буду в Днепре, давай дам свою покататься. Тесла. О, -о, -о, -о. Ой, я боюсь на Тесле. А как я буду кататься? С вами в смысле? <laughs> я сам не поеду на чужом. Сфере. Я, голубцы, не люблю, а я люблю. За кормом, я понял. А вы рядом, правильно же? Перец фаршированный обожаю. У нас холодник продается с, огурцами. с огурцами есть, да. По привету, брат Андрюха. Привет, по привету. Привет, да, голубцы. Перец, да, голубцы, нет. А мне нравятся и голубцы, я а что не... Перец голубцы я люблю. Может, и рядом. Не, ну я же сам не поеду за рулем чужой машины, я боюсь. А если что-то в дороге случится, я не буду знать, как выключить. Вот здесь рядом их. Я с капустой, я капусту тушу. что, кстати, на день, на день рождения сейчас поеду в супермаркет, куплю кислую капусту, свежую, куплю мясо. Я же на 18 число приготовлю. Сегодня 16 правильно. Вот завтра мне надо готовить капусту, чтобы она настоялась, и она вкуснее тогда получается. Когда разогретая капуста, она вкуснее, чем свежая, я так считаю. Типа бегоса. Не, ну не бегоса такое, именно ту, которую я люблю. О, Атланта, это ёпта. Собелка! Здравствуй, куколка! Ты сильная пришла, бачу, довольна. Ох, лиса да, ну потеряла. Мы потерялись немножко, с ардорком мне... Алиска Алиска не... не Алиска-то нормально. Сар... Да, Алиска-то нормально. Сама она затягивала, мне не взяли А этих мужиков... Подлиза уже, смотрите, зашла. Подлиза. Я подлиза. Алиса, ты нормально, кого там бояться? Не, Алиса, не, она меня уже натягивала, мне не страшно, хай натягивает. А, Мои притр... монеты уже закончились, у Алисы. А -а -а. Вытрусили мы с ней, уже не страшно. <плот> Спасибо большое. Смотрите, знает, у кого монеты закончились, у кого... Вытрусили с ней. А, -а, -а. Ну, видно, стример с опытом. Ута... Сейчас вытру, ой, ой, это за мой все Ой, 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 это А что уже, а ротик-то прихлопнулся, да? Зен, тебе еще, тебя знаю. хороший парень, Рустам, он хороший, спасибо. Ой, спасибо, Зенц, подписался, То у меня тут два аккаунта заблокировали. Спасибо, Зенц. Заблокировали два аккаунта сразу. С ЗН там, да? ?ais? Да, сейчас ты ротик закрываешь, бачишь, ЗН. Да, закрывает ротик. Анютик, приветики. Спасибо, Рустам, большое спасибо. Так, у нас решающий батл. Куколка. Мы проиграем, ребята, сейчас мы проиграем. Это не так, я пакетик. Желтый пакетик. Анютик, от души спасибо большое. Вот и мужик с желтым пакетиком сам Алекс, привет. Где твой мужик с желтым пакетиком? Есть. Это все, что на прошлом батле, все, на что он Алиска, спасибо, ребята. Бейте от души. Так. Ребята, кто может нас поддержать? Нет. Если можете, поддержите. Нет, Алексей, от души, спасибо большое. Да нам пиздец. Да. <laughs> мужик с желтым пакетиком. Ай-яй-яй, ай, ай, ай. ай, ай, ай. давайте, давайте. Спасибо Ребятки, у нас x Шанти, спасибо. Ребята, кто может, поддержите. Вики, дыши. Люда, нам пиздец, да. Рен, спасибо. Витя! Спасибо большое. Смотри. А мужик... Ой, у нас перчатка, ребята. Ёп твою мать. Мужик с желтым чемоданчиком, блядь, с пакетиком. Ребята, поддержите, кто может. Ой, кто что может. Да, Алекс, спасибо. Алиска, спасибо большое. У тебя все, куколки уже выдохнулись, понимаешь? Не надо было говорить там на желтый пакетик, на дубайскую не надо было говорить. Витя! Yes. Анютик от души Дубайский шоколад Дубайская угостила. Рузан, спасибо большое Что такое? Ой, уже не так весело Самбелка. А я тебе сказала во договорился. Нравится? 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 Все, скажи ему, пора удалять ТикТок. Алиска пишет, передает тебе. Ой. Алиса, 300 монет твои не тянут, чтобы я удалил ТикТок. Провокатор. Дмитрий Ким, Мишо Видите, а что это за аккаунт какой-то новый? Один раз выиграл и выпендривается. Не, на самом деле я зашла, когда в эфир, сразу к нему пошла и все. Рендер а волос, -а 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 -а. от души, спасибо большое. И все. <свёздесь> и он начал уже пальцы веером, сопли пузырями, но тут-то мы его подловили, и все, сиди, терпи куколка. Привет, Руслан. Так подпишись с этого аккаунта. Что ты? Привет. Нравится собака. Собака уже даже свой, ротик прикрыл. Спасибо. А что я скажу? Мне не что сказать. А а уже... Ну, сказать, прошел? когда так. Ничего страшного. А про желтый пакетик шуток уже нет? А или не за шо. Не знаю, были, понял, Руслан, из-за трансляции были такие нарушения, ну, из-за стримов. А типа есть? постепенно то одна, то, то через три дня опять блок был, еще блок. У меня, короче, связанных было два аккаунта, и сразу два улетело. Один остался там на 250 тысяч, и вот этот второй я создал. А нам дали, знаешь, что? Дубайской дали перчатку вторую уже. А Они а тебе дали молот. Димочка, тебе вообще тикток не долюбил. Ну, давай еще а раз, если там... Розан. Так а еще, что? Еще так... раз, еще раз потянете? Господи а, ну, доброжелатель. Я... В кавычках доброжелатель. Всей командой. сейчас бы что проиграла, было бы классно, блядь. ой, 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 ой. Алиска! Алиска, спасибо, блядь. Сюда. А, я тебе говорил, я гипнозом владею, нет? Цып-цып-цып, Ким, сюда иди. Алиска, спасибо. Света, спасибо. Не понял. Класс, блядь. Алиска, спасибо огромное. Ребята, поддержите Алиску подпиской. Вот это смело, молодец. Красотка. О, ты залетела. Твою Да, Тата, спасибо огромное. Виталичка, Ну что, Виталик? Виталик, смотри сюда. Ну шо вы туман, молоток, то-то, красотка, спасибо, блядь. Ну что, Алиска? Нагнули. Тата какая-то, да. Милфа самбелла появилась. Конечно. Да-да-да. Привет Класс. Надо было раньше уходить, Виталий, спасибо тебе от души огромное. Аналитик, спасибо. Карен, спасибо. Всем, ребятки, спасибо. Света, спасибо. Но на этой прекрасной ноте мы с вами говорим вам до свидания. Атланта, ты хороший человек, мне с тобой приятно. Я рад, когда ты, правда, у тебя поддержка есть. Всегда у тебя поддержка есть, а так мне неприятно. Нет, я тебе это уже говорил. Ладно, вот. спасибо тебе тоже за игру. Мне тоже очень приятно с тобой играть. Спасибо, спасибо. твоей команде. Они твои мужики. Не будем их обижать. Господи. Тебе просто повезло. Ой, спасибо. да, конечно. Перчатка на твоей стороне просто сегодня. Просто мы оказались сильнее твоего качка. Вот <смешка> На этим молоточком получай по головке. Вот. Можете меня даже побить через экран. Мне все равно. Все, Атланта, давай, удачи, хороших эфиров тебе. Все, спасибо, давай, удачи тебе тоже. Пока-пока. Плата, блядь, спасибо огромное. Их, блядь. Мы топ-2, блядь, спасибо огромное. Ёб твою мать, и прям на, на, x5, блядь. Чи на x3, чи на x5 оно умножилось. Спасибо огромное. Спасибо, тата, от души, аналитик, спасибо, ребятки. Всем, кто подали. Алис, тебе тоже огромное спасибо. Инес, спасибо. Карен, Надея, всем-всем, ребятки, спасибо. Будете есть, ты хочешь, блядь, я голодный. Кажется, Мелка хорошая. Ну, а мне тоже Атланта нравится, она хорошая. На Х5 залетела. Атланта хорошая, мне она нравится, как человек. Мне кажется, что что кто, если там из девочек, то вот она достойна поддержки. Она интересная, симпатичная. Мне кажется, она не подлая, не знаю. Ну, по крайней мере, с ней приятно играть. Все, ребята, иду куплю стик в машине жертвы, блядь, есть ты хочу, блядь. Каши, каши, каши хочу. Только чуть-чуть надо, чтобы не обожраться. Потом стоить колом на желудке Терпается. Все, ребята, лапку нас даю на удачу. И приносил удачу. Прикладывайте руку до экрана. Вот так, прям до экрана и загадывайте желание. Вот так. До пяти считаю. Раз, два, три, четыре, 5, все. Вот. У него водород, чуть-чуть Все. Р -р -р. Он счастливый кот. Котяра хотя раз счастливый, да? Ему не жалко. ему не жалко. Витра, блядь, такая. Алиска, спасибо огромное.